Всем привет, друзья! И в этом видео я вам покажу, как я устроила у себя дома ремонт. Как вы видите, я создала новую карту, новый мир совершенно. И вот я выбрала кузницу, потому что мне она показалась самой милой, самой уютной. Вот рядом лава. И поэтому я решила именно в ней с самого начала сделать ремонт. Потому что, если честно, там, когда ты входишь, просто плохо все. Так что нельзя упала. И поэтому я решила заснять для вас ролик, как я буду устраивать там ремонт. Да-да, друзья. Ну давайте уж посмотрим. Итак, друзья, давайте мы сначала сделаем все на улице. Так, сначала мне вот это не нравится. Дальше печки можно как-нибудь туда, естественно, но нет. Так, друзья, давайте мы возьмем наковальню. Вот нормальную наковальню. Вот. Вот так вот. И вот так вот. Посмотрите. Давайте мы вот сюда поставим. Да. Гремит она. Вот послушайте еще. Да, ужасно гремит. Так, и давайте я даже не хочу издеваться над вами, но извините уж, друзья. Так, теперь тоже должна быть печка третья. Хотя нет, стоп. Давайте вот сюда верстак, вот и будет тут на работе. Работать на улице. Так, вот тут можно будет что-то расплавить, как мусорку можно использовать. Так, теперь мы заходим. Вот тут, мне кажется, мы все сделали. Хотя можно вот это сделать покрепче. Так, давайте. Возьмем забор. И пусть у нас он будет темненький. Да, а почему бы и нет? Посмотрите, как это... Ай. Вот как это красиво выглядит. Так, давайте мы с вами вот так вот сделаем. И вот так вот, так. Вот, видите? Вот так вот давайте. Вот так вот. И вот так вот. Дом у нас также должен быть из темных досок. Так. Значит, берем темные доски и белые доски, чтобы был контраст какой-то. Сначала, пусть у нас, вот мы заходим тут, да, значит, вот тут должны быть темные доски быть. Так, ставим вот так вот, так вот и вот так вот, вот так, да. Но это еще не все, мы должны сделать тут еще вот, да, вот так вот. Извините, друзья, просто заговариваюсь. Так, вот так вот теперь. Вот тут вот пусть будут белые доски. Для контраста хоть какого-нибудь. Так вот, вот так вот, вот так вот. Такие вот даже не белые, а молочные. Вот согласитесь, что они не белые, а молочные. Вот. Реально же вот на белое это вообще не похоже. Так что они молочные. И тут тоже пусть будут у нас молочные доски. Так вот, друзья. Блин, поставили туда. И вообще в дом поставила доски. Так. Вот так вот и вот так вот, друзья. Вот так вот красиво у нас получилось. Так, дальше. Меня не устраивает вот это вот. Поэтому я хочу это убрать. Так, заходим в природу. И пусть у нас будет тут... А почему бы... Ну-ка. Да, красиво. Очень даже красиво. С беленькими. Много даже красиво смотрится. Не знаю почему, но как-то красиво смотрится вместе с белыми, с булыжником. Все просто красиво сочетается. Все общая картина очень становится очень даже красивой. Ну, булыжник мы с вами заменим обязательно, друзья. Так. Вот так вот, вот так вот и вот так. Вот так вот, друзья. Облетаем весь дом и проверяем, что везде сделали. Да, друзья, мы с вами везде тут сделали. Теперь мы должны заменить с вами булыжник. Булыжник мы с вами, знаете, что сейчас заменим? А пусть у нас будет вот такие вот красивые. Так, сейчас. Где у нас это? Друзья, пишите в комментариях, где это у нас. А, вот. Зараженный каменный кирпич. Да, странно, зараженный, интересно. Ну ладно, так, давайте
Все, меняем. Вот просто все. Друзья, давайте даже видео на паузу поставлю, когда я все переделаю тут, я включу. Ну, давайте, друзья. Итак, друзья, я вот закончила. Теперь у меня все вот в зараженной каменной кирпиче. Теперь давайте мы с вами сделаем тут вот ступени. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Посмотрите, друзья, очень даже красиво, мне кажется, получается. Так, что ты делаешь? Так, вот, друзья. Нет, нет. Пусть вот тут вот будет вот так. Итак, друзья, вот. И, в общем, я сделала ступени. Вот так вот это красиво выглядит. Но это на этом еще не все. Как думаете, почему я спустилась в воду? Да-да, именно. Я хочу сделать тут вот спуск, чтобы можно было ловить рыбу. Конечно, тут рыба пока не видно, но все-таки давайте сделаем. Так, возьмем, пусть мы доски, нет, да, доски, вот так вот. А территория, где будет плавать рыба, у меня огромная. В общем, вот такая, где-то блок уронила. Так, давайте уберем. Вот так вот, да, так, посмотрите. Так вот у нас будет, вот так вот, да. Ой, так. Так вот, да. Вот так вот. Теперь берем доски. Доски. И это где они? Где это? Вот так вот, да. Не угадала я. Так. Ё-моё, друзья, извините, заговариваюсь. Так, да, ё-моё. Так вот, друзья, давайте вот так вот сделаем. Так, не промочим? Нет, не промочим. Так, теперь пусть мы идем далеко от деревни. Так вот, пусть. Вот так вот, да. Вот так вот красиво. А теперь посмотрите, можно даже еще немного его продлить. Вот так вот, вот так вот. Так вот. Так вот, вот так вот. Все, а теперь посмотрите, что мы делаем с вами, друзья. Там вот уже океан или море, не знаю, что это. Не буду врать. Вот так вот, друзья, давайте вот так вот. Вот так вот сделаем. И вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот и вот так вот. Тут мы будем ловить рыбу. Так, вот это можно убрать. Теперь мы берем вот такой вот, друзья, с вами заборчик. Вот тут вот будем с вами рыбу ловить. Так, тут мы ограждаем все. Хоть и не ограждается. Так что возьмем досочки и поставим заборчик. Доски, забор. Так, дальше. Доски. Так. Так. Теперь вот так вот, друзья, вот так вот. Так. Ну-ка. Да, одинаково? Нет. Вот так вот, друзья, вроде там. Так вот, друзья. Да, теперь это выглядит одинаково. О, боже, друзья, как же сделать? Тяжело, нормально. Так. Ладно. Ставим так, как есть. Теперь идем вот сюда вот. Вот так вот. Посмотрите, друзья. То есть захотели мы половить рыбу. Кончилась у нас еда. Спускаемся. Тут можно. Ошибка. Да, была ошибка. Вот так вот. Сюда бросаем удочку и ловим рыбу. Но стоп. Да-да, друзья, где ее ловить? Вот именно. Вот где ее ловить? Сейчас мы с вами сделаем специальную площадь, где будем ее ловить.
Работает камера? Да, камера работает. Ух, а то подумала, что все зря снимаю и придется заново снимать. Так. Все вот так вот где-то. Давайте вот так вот переделаем. Переделаем. Так вот. Вот так вот. Так. Идеально. Так. Сломаем этот блок. Так вот. Так. И так. Теперь мы вот тут ставим блоки, вот тут ставим блоки, вот тут ставим блоки, вот так. Нет, вот так вот видно. Так видно, так что поставим тут доски. Так, тут тоже можно доски. Так, вот так вот. Приливаем. Так вот. Так. Вот так вот давайте сделаем. Так. Так. Ладно. Так, тут мы сделали, и там мы сделали. Так, теперь. Так, друзья, уже ночь. Давайте включу сейчас нам с вами день. Вот так вот. И делаем вот так вот все. Так. Как же приятно строить все-таки, когда ты видишь, что ты строишь, а не в темноте. Вот согласитесь, друзья, стало все намного лучше видно. Потому что вот когда сама смотрю разные ролики, когда вот ночью что-то строят, делают ремонт или не знаю, что еще, мне вот неприятно смотреть. Ну, я не вижу, когда ночь там вот. Так что я сама не люблю это строить ночью, потому что ничего не видно. Вот. Видео. Итак, друзья, вот посмотрите, я сделала вот так вот. И давайте я с вами даже сделаю еще один слой, чтобы было аккуратненько. И так вот. Так. Блин. Лишний блок поставила. Извините, друзья, вот заговариваюсь. Вот реально, заговариваюсь. Так, тут поставим. И теперь давайте мы прямо в полу. Не знаю, как правильно. Так, давайте мы с вами... Где эта штука? А где это, друзья, штука? Где эта штука? Так, вы не понимаете, наверное? Просто я не помню название. Где же она у меня? Так, давайте все прорыскаем. Так, тут нету, тут нет. Для них обычные. Так, вот спаунер монстров. И мы возьмем... Где у нас рыба-то? Друзья, где у нас рыба? Где у нас рыба? Так, это волк. Так. Вот, тропическую рыбу. У нас будет только тропическая рыба. И прямо тут мы... Друзья, нет, не так уж все легко, как я думала. Так вот. Так вот поставим. О, посмотрите, она сразу делает тропических рыб мне. То есть это тут не обязательно. Так. Значит, сделаем тут много тропических рыб сразу. Так, один. Главное их не бить. Вот так вот. Так, друзья. Так, блин. Тут целый аквариум с вами. Это аквариум, друзья. Аквариум. Главное, чтобы все хорошо жарились. Почему-то все уплывают туда сразу. Ну да ладно. Не важно, куда они уплывают. Все равно это полностью их участок. Плывите, вы плывите. Не мешайте мне создавать ваших братьев.
ладно, думаю, насколько-то мне этого хватит, друзья. Так, теперь, друзья, нам с вами надо поставить сундук. Да-да, сундук. И туда положить морковку и удочку. Так, удочку у нас в оружии. Вот, давайте сразу возьмем несколько удочек с морковкой. А то морковка будет заканчивать. Так вот. Хотя, друзья, чем я вообще заморачиваюсь? Зачем я заморачиваюсь? Вот так вот. И теперь сейчас возьмем из природы морковку. Так, давайте возьмем 3 стака морковки, чтобы, хотя даже пусть будет 1 стак. Вот так. Теперь, друзья, поставим вот тут вот сундук. Нет, тут он будет нам мешать. Вот так вот. Пусть будет большой сундук. Люблю большие сундуки. Так. Вот так вот, друзья, давайте сделаем. Так. Дальше. Вот так вот. Посмотрите. Теперь мы, когда захотим, мы с вами будем вот... Кончилась у нас еда. Еще раз скажу. Вот. Мы идем, спускаемся вот тут. Берем удочку, вот, чтобы вам было просто понятнее. Ловить, блин. Вот, посмотрите, даже без морковки пусть будет. Вот. Я нажимаю ловить рыбу. Видите? Видите? Вот. Нету пока. Ну-ка. Тут пока никто не ловит. В общем, вот как это будет выглядеть. Не знаю, как я буду ловить рыбу, но я обещаю вам, друзья, что я буду обязательно снимать ролики про то, как я ловлю рыбу. В общем, вот. Как в нашем огромном аквариуме я ловлю рыбу. Чего я себе не представляю просто. В общем, друзья, вот так вот. Ну ладно, всем, друзья. А теперь мы должны с вами сделать все дома. Ой, друзья, мы с вами тут не сделали. Так, давайте возьмем темные доски. Так вот поставим тут вот эти обычные деревенские. Заменим на нормальные вот такие вот покрасивее доски. Не знаю, как я до этого не замечала. Так, точно все сделала. Это я не заметила. Так, друзья, вроде все. Вроде, кстати, можно было не брать морковку, ну да ладно. Так, теперь, друзья, что? Блин, сломала? Так. Кстати, друзья, у меня наковальня, когда я делала, упала, когда я пол тут делала. Так что давайте мы с вами вот сюда. Ё-моё, хорошо звук отключила, чтобы вам не слушать эти мучения. Так, давайте мы с вами дома тоже будет. Кровать пусть будет красная. Вот без модов. Вот видите, у меня нет никаких модов. Это просто обновление Майнкрафта. Так. Вот это берем и книжный шкаф возьмем. Так вот, так, друзья. Так. Так. Постель у нас пусть будет. Вот тут нет. Вот тут пусть будет наша постель. Вот тут вот пусть будет в землю вкопан сундук. Так. Да, мне кажется, друзья, это будет красиво, когда в землю вкопан сундук. Реально же, друзья, это необычно, когда в землю вкопан сундук. Опять же, повторюсь. Так, вот тут вот делаем. Вот так вот. Вот так вот. Так. Вот так вот делаем. И вот так вот делаем, друзья. Идеально. А зачем я это все делаю, непонятно. Вот так вот. Его мы пока вот. Давайте сложим вот это, вот так вот. Так, давайте это все объединим. Так, они на 8 железа положили. Хлебушек тоже объединяем. И меч. Вот так вот. Также можно пока положить туда сразу же кровать и сундук. Так. Друзья, уже вечереет. Так, давайте посмотрим. Нет, еще не вечереет. Мне показалось. Дальше. Стекла можно пока тоже снести, потому что стекла будут другие совершенно. Наверное, как вы напишите мне в комментариях. Так.
теперь нам надо, сделать полки. Ну, наверное, книжный шкаф я не буду ставить. Да, не буду. Так. Это тоже можно убрать. И взять вот это. Да, вот это. Потому что мы тут с вами сделаем мини-кухню. Хотя, друзья... Так вот, ну-ка. Сейчас посмотрим просто. Как раз уже ночь наступила. Каково это будет? Вот так. Так, да, друзья, нормально. Печки мы с вами сделали. Осталось только верстак куда-то поставить. Не, вот так вот неудобно. Вот так неудобно. Друзья, а вот это именно, мне кажется, будет удобно, но это некрасиво смотрится. Это некрасиво смотрится. Так, берем обратно пока печку. Так. Так, ну в полу вкопано это как бы неудобно, хотя... Нет, друзья, это неудобно. Так. А почему бы не сделать и в потолке немного печек? Так вот, если что, пусть это будет выглядеть как вытяжка. Да, как вытяжка. И будет дым весь идти на улицу, а не к нам в дом. Так вот. Сейчас я покажу вам, друзья, как это выглядит на улице. Вот так вот это выглядит. Тут вот так вот странно. Но ведь на крыше ко мне никто не будет, надеюсь, лазать. Вот так вот в потолке у нас. То есть так в потолке как доски выглядят, но все-таки красиво хоть как-то. Но красиво так вот. Даже место не занимает. Так, давайте дальше. Сложим сумку. А вот печку мы оставляем. Теперь мы должны с вами сделать, друзья, не кухню. Скорее не мне, а нам. Да, нам. Ё-моё. Так. Пусть у меня тут... Нет, еще один сундук, это просто не знаю что. Так что вот так вот мы будем с вами вставать. Тут у нас просто вот так вот хорошо. Можно будет еду любую приготовить себе. В сундук можно будет залазать. Так, нет, все-таки печки я вот так вот уберу. Вот так вот. Теперь, друзья, нам надо сделать только стекла, получается. Раз мы верстаки уже сделали, печки уже сделали. Так. Цветочек. Так, давайте возьмем с вами, где у нас, выберем цветочек. Так, ну, скин у меня, друзья, красный. Так что, вон, видите, в уголке, в левом верхнем уголке есть мой скин. Видите, он красный, так что пусть стекла у нас будут красные. Да, очень даже красивые стекла, когда они красные. Так вот так вот и вот так вот. Друзья, а так даже мы немного защищены от солнца. Так, ладно, друзья. Теперь, друзья, готово. Так, готово. Ну ладно, друзья, всем пока. А с вами была Мэйзи Белова. И в этом видео мы с вами делали ремонт. Всем пока!